Привет всем, как случайно зашел на мой канал. В этом видео, а, как вы уже поняли, по названию ну, вот, там вот, да, я снимаю влог, ну, видео а, мои новинки. Но, ну, был вполне, как бы, мои новинки был вполне, я... вот, ну, никакой как волосы, не волосы, не там еще аутчик какой-то идет, но у меня не аутфит. Вот, у меня. Извините за вот это вот да, я домой кровать. Да. А, ну пойдем, да. А, я завтра пойду в магазин тоже. А, пойду встречать маму и сложу в магазин и куплю себе еще. Да. И что ж, приступим. А, у меня всего одна ровенка. Да. Да. Я покупала эту новинку своей бабушки за 40 рублей, как вы уже поняли. Это впервые какой-то крем. А, это активный крем, для лица и шеи. вот, эти планы. вот, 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 Идеальная вот, вот, процентов и идеальная гладкость и сияние. Ну, вот ну, тут матушка соль какая-то. Ну, сейчас я открою годик. Ну да, я хотела купить скраб, но там от 26 лет. То есть, наверное, уже ну, моей бабушке не подойдет. Но потому что но... да, в общем такой вот тюбик, а вот новая крышечка у меня такая же на крышке, да, вот чистая линия. Запах знаете? Сейчас покажу. Запах очень приятный. Сейчас я вам сделаю сухой. Mm -hmm. Вот такой вот, толстенький. Да. Но мама моя не пользовалась, пока что я не, не решила мать. Бабушка как-то ну, не будет пользоваться этим кремом. Да. Вот, вот такой вот он беленький. Там запах, знаете, еще лучше станет, Потому что ну, в этой. Да, тут очень много читать надо. Да, да, да. В общем, такая новинка. Моей маме очень понравилось и она рада. Но я купила завтра бабушке лак своей, потому что ну, как-то... Чем я дороже денег. Да. Ну, я бы хотела себе купить два Да, я себе куплю два завтра. Ну, пойдем с вами. После да. Ну, конечно, я не пойду с ним работу. Да. да. А, и кому интересно... Вот хотя у меня нету запросов никаких. Да. А, ну, кому интересно, то... А, я тоже занимаюсь ключем. У меня всего 12 медалей. Ну, больше, чем у вас. не знаю. В общем, у меня больше. Ну, чем... Мне больше, чем у меня медалей. Да. Ну, это как бы не важно. Да. Вот. А, ну, я занимаюсь... Нет вы не подумайте, что это тоже гимнастика и какала Семенова и Мишелька Петрович. Нет, я танцами не занимаюсь. Да. Как бы интересно, кто, кто занимается танцами, то ставьте пальцы Да. Ну, в общем, мой мое видео подошло к концу. Если вам понравилось, то ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал, пишите позитивные комментарии мне. С вами был я, Кристи Кристюша. Ой, тьфу, Ладно, не Ничего скрывать. -то. Да, и пока-пока. Удачи.